Не приходите, не что. Да, что, да. что, что, что не кричать? Что Зачем что мой вопрос. Что?

Я а могу

Это полагает, полага. Сейчас... Не, не, не регистр, Ребята, ну не провоцируйте! Что а вы делаете? Вы все пора хотите отпустить через день! Да отпустите. Отпустите. Не не вы отпустите! потому что не знаете? Вызовите СБУ! Пусть разбирают! Коридор сделайте! Да куда вы? Какой коридор?

<говорот> Сами провоцируйте, куда мы <говорот> Давайте, давайте, давайте. Давайте, <говорот> давайте, давайте. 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 Давайте.

Блин, ну смог. вы на разденье, не а, а, права. человека. Мы как за свои права, так, права. Не засунем, Мы не засуем, мы в, в году да. законодательство что это законодатель, за человек, и его надо хотя бы минимум 5 -5. Здесь мы все люди делать не Раздевать, проверять кто ты. Да, у вас есть юридическое образование? Да. Знаете что как причинно-следственная связь? Он не нарушал сейчас закон, он ходил снимал, скидывал блядь, своим, сука, ДРГшникам, которые сидят сейчас на хате, дрочат хуя, извиняюсь. Блядь. Сколько тут человек, какие машины, какие номера реально. Блядь. А вы сейчас его привезете туда и скажете, что ты делал, я снимал видео. Это не нарушает законодательство Украины, это подбачено. Вот так вот будет. Вот так вот будет и все. Что вы тут а лепите на сказки, что вы там с ней сделаете? <с Потом <с ваших типов мокрят на блокпостах. Вон там. Субтитры создавал DimaTorzok Пусть положит телефон в карман хотя бы, он там с ним играет.

Здесь на данный момент азовцы задержали одного человека, который вел видеосъемку, фотофиксацию, поэтому получил по голове. Там в начале трансляции было видно, как азовцы нападают на сотрудников полиции. Уже все расходились, и по этой улице, вот тут вот под деревом лежал человек. Полиция подъехала и сейчас хотят его отпустить, якобы отвезти в райотдел. Но азовцы хотят вызвать сотрудников СБУ. доступно, я думаю, журналисты опубликуют, и сама сможешь посмотреть, в принципе. Задержали сепаратистов, хотят СБУ вызвать. Снимал, фотографировал, видео снимал. Сотрудники не хотят вызывать СБУ, хотя это ихняя работа. После оперативная группа, наверное, к нам. Один успел сбежать, на ней были на автомобиле фасад. Номера, не знаю, запомнили, не запомнили. Один сбежал другого успели словить. С полиция окружила. Было две потасовки. Первая, когда Азоса задерживали, а вторая вот не давали полицейским посадить его в машину. Сейчас полицейские сделали круг. Не дают к нему пройти, хотя никто и не пытался. Просто Национальный корпус озов требует законности, чтобы этим человеком занималась избу, а не полиция, потому что полиция сможет только отпустить его, больше ничего. Thank you. пожалуйста выбираемся на ну, портфель немножко у тебя что ребята давайте мы к машинам пойдем ребята, мы к этому все снимаемся значит на базе у нас отвеч не спасибо нам нельзя нам

Ведим, ну, давайте, как сейчас ну, ну, давай. Пойдем, давай. Мы с вами все, с вами все за, за Украину, все с вами за порядок. Ну, дай. словом, в... чтобы не будет. Мы хотим, чтобы Украина была свободной. Вы скажите, что театра ваши ребята и защищали

Раз на раз там пішки буде. Друге питання. А англійську мову? Англійську мову да. я да. добре не знаю. Слава... За словами вмію читати. Добре, придій українську, ви повинні знати, як читати. Тому школу на бібі кіт. Ґдов, тому, тому до, до вас проходить. Порозмовляйте зі своїми, Ґдов, сир... Сир... Добре, зі своїми добре, працівниками, старіше зверталися до людей. Дуже приємно було познайомитися з вами. Як ваше ім'я? Олександр Володимир. Володимир. Запам'ятали Свят... Олександр Володимир, скажіть, а чому ваші співробітники спиною до комуністів стояли на окручам до нас? Раді... Наші співробітники стоять вучам по тої сторони, скільки вони очікують нас. <говори> <говори>

я думаю, что чтобы завтра я попросил, мы вас потемнили. Я даже знаю, что у меня проблемы.